Вот мы и добрались до заливки фундамента бетоном. Заказали миксер, но даже с миксером эта работа достаточно сложная. Машина с трудом проехала к месту заливки. С помощью желоба удалось залить бетон только с одной стороны дома, на другие пришлось таскать ведрами. Дом надо нам отремонтировать. Наша цель — переехать сюда жить вместе с нашим особенным сыном.